Среди бескрайних, диких, но прекрасных пейзажей, как в сказке, по соседству жили двое: маленькая принцесса Розмари и мой сын Энтони, чудик, обожающий цветы и звезды. Я совершенно недостоин ее. Прошли годы. Смелее! Они выросли, но не повзрослели. Однажды лед на севере растает, поля станут океаном, и мы уплывем отсюда. Но прежде растает мое терпение. Он безнадежен. Не решайте за него. Ты пошел в своего деда, а он был откровенно чокнутый. Утопился. Он упал в воду. Да, с камнем, привязанным к шее. Розмари, мы уже давно друг друга знаем. Ты выйдешь за меня? Осел! И тут приехал мой племянник. Как вам тачка? Должно быть, парит, как бумажный самолетик. Как ты можешь отдать ему все это? Он безнадежен. А тебе какая разница? Я человек дела. Он тоже. Полетели со мной в Нью-Йорк. Когда в сказке появляется новый принц... Он же бросит тебя в Нью-Йорке! Принцессе приходится выбирать. Мне нужно вернуться домой, чтобы перевернуть ту страницу. Ну что, грустил тут без меня? Ты достойна большего. Зачем ты все усложняешь? Я набью ему морду. Сделай уже что-нибудь! Но он в Нью-Йорке, а я среди коров. Эмили Блант, Джейми Дорнан, Джон Хэм, Кристофер Уокен. Энтони, мы уже не дети. Осторожно! Что такое любовь? Любовь — это безумие. Сдался тебе этот псих. Ты с ума сошла! Дикая парочка. В кино с 11 февраля.